Добрый день, мои дорогие зрители! Меня зовут Наталья, и сегодня я с вами хочу поговорить о таких понятиях, как диета и правильное питание. В чем суть и с чего начать худеть? Любой человек хочет оставаться здоровым, стройным и выглядеть красиво. И неважно, кто это будет, мужчина или женщина, мы все стремимся к одной цели. Большинство людей полагает, что совсем не обязательно слишком углубляться в вопрос похудения, но совершенно ничего об этом не знать – это не есть хорошо. Вообще-то ожирение не является признаком хорошего здоровья. По данным всевозможных институтов национального здоровья, ежегодно от ожирения в мире умирает более 300 тысяч человек. Вдумайтесь только в эту цифру. Именно поэтому, если у вас есть лишний вес, вам необходимо собраться с мыслями и начать прямо сейчас от него избавляться. Процесс похудения требует к себе пристального внимания, терпения и силы воли. Помимо похудения, нам необходимо закрепить данный результат надолго и еще не навредить своему здоровью. Мы с вами начнем худеть без особых усилий. Единственное, что необходимо, это самодисциплина. Я поделюсь с вами собственным опытом, некоторыми подсказками, которые помогут быстро вам осилить этот путь. Давайте начнем худеть вместе и для начала разберем, в чем разница между диетой и правильным питанием. Очень часто при слове «диета» людей начинает бросать нервную дрожь. Это как анекдот. Хочешь похудеть, напиши слово «диета» на листке бумаги, положи его на стол и садись, и опа, ты уже сидишь на диете. Почему у нас такие страхи при слове «диета»? Ну еще бы. Диета – это ограничение в еде, и прием пищи по расписанию, и постоянный подсчет калорий в любом продукте, и угрызение совести, если, не дай бог, ты сорвался и побежал к холодильнику. В наши дни встает более актуальным вопрос под названием «правильное питание». Если поверхностно смотреть, то особых различий нет, но это только на первый взгляд. При ближайшем рассмотрении это совершенно два разных понятия. Давайте с вами разбираться во всех этих тонкостях. Диета – это употребление, хочу подчеркнуть, определенных продуктов питания и на некоторый период времени с целью сохранения здоровья, а очень часто избавление от лишних килограммов быстро. Такой режим питания немного не подходит к понятию здоровья, не правда ли? И как видите, таких диет очень-очень много, и все многообещающие. Вспомните, нас еще со школы учили, что человеку для нормальной жизни нужна энергия, и поэтому необходимо хорошо кушать. Энергия, которая поступает в организм через пищу, а полноценное жизненное топливо может вырабатываться только если внутри поступают все необходимые его составляющие – белки, жиры и углеводы. Существует огромное количество различных диет, но все равно почти все они ограничивают употребление определенных продуктов, содержащих те или иные полезные вещества, например, углеводы. К счастью или к сожалению, мы не слышим, что о нас думает наш организм. А если бы мы могли слышать его слова, то, наверное, это звучало бы примерно так. «Ты что творишь? Где мои жиры? Где углеводы? Куда это все делось? Куда, я спрашиваю, верни это немедленно, быстро!» Исходя из этого, мы находим еще один минус любой диеты – это ее временный эффект. Даже если вы получите отличный результат от диеты, он не продержится долго без надлежащего режима. Но если вам очень нужно скинуть пару килограмм, да даже 5-7 килограмм, вы их обязательно быстро сбросьте. Но будьте готовы к тому, что они вернутся и приведут с собой друзей. Так что тут уж придется выбрать между фигурой шариком, который то сдувается, то раздувается, или же красивым здоровым телом. Чтобы вашему здоровью и фигуре ничего не угрожало, попробуйте вместо диет правильное питание. И поймите, правильное питание – это не диета. Самый главный принцип правильного питания – это кушать все, что полезно, в необходимых количествах. Вы не задумывались никогда над тем, почему некоторые люди любят очень сладкое, а некоторых тянет на мясо? Это говорит о том, что в нашем организме идет дисбаланс. Есть один такой маленький психологический момент. Правильное питание – это не на 2 недели и даже не на месяц, это на всю жизнь. После месяца здорового питания вы поймете, что это вполне реально, и даже намека нет на ограничение или отказ от чего-нибудь. Единственное «но» – количество потребляемой пищи, но это не должно вас пугать. В следующей передаче вы научитесь рассчитывать количество калорий, которые вы тратите в спокойном состоянии, и это будет индивидуальный расчет. Также вы поймете, что такое энергетическая ценность,
Более подробно рассмотрим рацион правильного питания на каждый день, на неделю и на месяц. Более подробно проговорим о рационе, что можно кушать и в каких объемах. А также мы с вами начнем старт по похудению, и я вам расскажу, что для этого нужно. И если вы будете следовать рекомендациям, то сбалансированное питание поможет держать под контролем вес. Лишние килограммы уйдут, но назад уже никогда не вернутся. Тело приобретет нормальные формы, вернется здоровье и такая желанная красота. И поверьте, результат у вас будет уже в первый месяц. Кроме того, вам не будут страшны гастрономические срывы, так как в организм будут поступать все необходимые вещества, отсутствие которых мы привыкли компенсировать сладостями и вредностями. А еще наш измученный диетами организм очистится от шлаков и токсинов, замедляющих обмен веществ. Улучшится общее состояние здоровья, уйдут сонливость, депрессия, стресс и раздражительность. Повысится уровень иммунитета и защитных сил организма, а это в свою очередь предупредит возникновение разных инфекционных и вирусных заболеваний. И все-таки, как ни крути, а правильное питание имеет больше преимуществ перед диетой. Сделайте правильный выбор и оставайтесь здоровыми и красивыми. Подписывайтесь на мой канал для того, чтобы начать худеть в режиме онлайн, а я вам в этом помогу. Ну а я с вами прощаюсь. Спасибо вам большое за внимание и надеюсь, что вам было со мной не скучно. С вами была Наталья и до новых вам встреч. Пока-пока!